телефон, так что я пойду в комнату, а ты сядь на пол и, пожалуйста, не шевелись. Сиди смирно. Договорились? Вот так, садись на ковер. Вот так. Окей. Ты удобно села? Да. Все, так и сиди. Что случилось? Будь здоров. Спасибо. Мне почему-то стало холодно. Холодно? Да у нас же все окна закрыты, я не понимаю. Ты уверена? Двери и окна везде точно все закрыты? Ну, конечно же. Укройся пледом, Амелия. А ты ведь знаешь, Амелия, что существуют обереги типа кроличьи?